не умирать. Сейчас мой любимый момент. Ребята, обед готов. Мам, принеси сюда нам. Круто, правда? Тёль, спасибо, очень вкусно. Надоело. Давай лучше матрешку поиграем. Давай, ведь там можно веселиться с друзьями и делать, что захочешь. Хоть стоять на страже закона, ловя преступников, хоть весь город под собой держать. А промо Тони даст тебе 30 тысяч рублей, ламбу Урус и киберпилота. Так, это что такое? Ты почему мне дома интеграции делаешь? Мальчики, я вам фруктиков нарезала на перекус, пока ужин готовится. Спасибо, тетёль. Блин, у тебя такая мама классная. Да, обычно. Мама, а можно Серега к нам в гости? Мы чуть-чуть погреемся. Здравствуйте, тетя Люд. Их гостей покажу! Да мало ли что ты там усерет! Ну скорее проваливай отсюда! Серега, пока!